Насчет глубины в песчаном грунте. Ну, впечатляет. Ну что, ребят, трактор пашет. Мы копаем. Скор 3 однозначно сразу заметно легче. Очередной сигнал очередная монета. И и такое 47. Ну, что, ребят, попил я чая, поменял приборы, взял скор третий. Ходили мы с вами с той стороны, решили перейти на эту поле. Там по хатах ходить тяжело. Но я похожу немного тут, немножко отдохну и снова перейду на поле. Что я могу сказать по сравнению с приборами? Ну, скор 3 однозначно сразу заметно легче. Походил часа 3-4 с симплексом, берешь скор, блин, ну вообще как пушинка. По стабильности, ну я бы не сказал, что скор как-то намного разговорчивее. Стабильный прибор, хожу на М1, блин, ну все четко. Плюс гораздо лучше разделение. Те, кто когда-то переходил с Аськи, допустим, на симплекс, те знают, намного симплекс лучше разделял цели. Но скор по-моему, как бы ну, на голову выше. Но включился не потому. Вот, такая, вот такое вот поле. Погода немного портится. Главное, чтобы дождь не пошел. Ну практически верховой сигнал. Гонял его долго. Где-то где я видел уже монету. Попробую ее сейчас найди, конечно. Небольшая. Вот она. Смотрите. Давайте вместе смотреть. В этот раз, смотрите, всадник это что-то или Екатерина, или Елизавета. Год не скажу, потому как не вижу. Эти монеты редко бывают в хорошем сохране. Так и Елизавета. Но по размеру, я не знаю, полушка. Я таких монет еще не находил. Там вот в 1700 вроде бы видно. 1750. А дальше не скажу. Вот такая вот находка Тут уже кто-то ходил Я помеж следов, комрада Но тем не менее находки попадаются Видео наверное поделю на, вторую, на две части Первая часть будет коп С симплексом, Вторая часть коп С, с ногта скор 3 Копаем ребят, время еще есть Очередной сигнал Очередная монета Давайте посмотрим вместе Что нам в этот раз выпало Такое вот, что-то зелененькое Вроде как просматривается герб. Советы. По-моему, советы, ребят. По-моему, советы. Ну что-то такие. Да, вот рамочник. Рамочник, 15 копеек. 1000... 1954 год. Вот, Сфокусировалась. Вот. Вот такая монета нам с вами попалась. Ну, не бог ведь что, но все равно находка приятна. Копаем дальше. Время еще есть. Главное не жарко, любимое дело, что еще надо? Такая классная природа вокруг. Покажу вам немного места. Ну, встретимся на следующем сигнале. Снова я включился. Вот там я перешел, там такая как канавка какая-то растительная. И пошел вот так вот вокруг по полю. Небольшую сделал петлю и вернулся практически к тому месту, откуда заходил. Вот есть сигнал, есть очередной зеленый кругляшок. Давайте посмотрим. Что-то вообще лысое, убиенное. При жизни была монета, а сейчас что-то вообще нечитаемое. Но звенело довольно-таки классно. Я думал, осколок. Нет, монета. Он тут вроде еще как вроде год проглядывается. Но прочитать его, увы, нереально. Ну, по размерам на двушку Николаевскую похоже. Жаль, конечно, на сохран. Извиняюсь, заговариваюсь. Жаль, конечно, но сохран находок не выбирают. Копаем, ребят, дальше. Еще время есть. Надеюсь, дед подкинет нам что-то еще интересненькое. Покрутился, я походил там по низу минут 20-25 сигналов больше не было, решил снова сюда вот подняться наверх. Ну пробки, алюминий, выходил еще один сигнальчик, копнул, смотрите, снова попалась нам с вами интересная находочка, вот такой вот, скорее всего, что медный крестик, ну штамповка, но тем не менее, я такие находки очень-очень люблю. Жаль, ушко сломанное, но тем не менее, хоть не гнутый и не ломанный, вот такой вот попался нам классный крестик. Копаем дальше. Время потихоньку подходит нашего копа к концу. Ну, думаю, еще побегаю. Еще что-то постараюсь для вас найти и вам показать. Не успел я, ребят, спрятать телефон. Вот там мы с вами нашли крестик. Вот буквально прошел тут сколько? 3-4 метра. Неглубокий сигнал копнул. И вот в ямке нам попался с вами вот такой вот наперсточек. Целенький. Наверное, или поздний царизм, или ранние советы. Ну, приятная находка. Обычно они попадаются ломаны. Этот еще целый и довольно-таки крепенький. Я его немножко так почухал, почистил, смотрите абсолютно целый наперсток. Жаль, нету никаких надписей. Ну, как находка, вещь приятная. Ходим дальше. Есть новый сигнал. Немного где-то расщедрился. И там мы с вами копнули наперсток. Прошел я тут буквально метров 20. Опять хороший сигнал. В этот раз выпала нам с вами вот такая пуга. Орлянка, но, к сожалению, ушка сломанная. Но тем не менее Находочка есть Сейчас попробую тут покрутиться На этом месте Возможно что то еще интересное получится найти Но В любом случае включусь Все вам покажу Если какие то конечно находки будут Ну покрутился Я там где мы с вами нашли Наперсток, пуговицу Больше ничего там не было хорошего Решил я подняться на такой вот бугорок Поле дискованно, но к сожалению и не все. Тут еще вот остался подсолнух, который скосили. И трактор еще не обработал эту землю. Ну, был хороший у меня сигнальчик. Онлайн накопать не стал, так как перед этим выкопал опять два пояска. И вот есть хорошая находка. Две копеечки 24 -го года в Бодряковом очень сохране. Ну, я сегодня доволен. Прям сегодня дед расщедрился не на шутку. Копаем, ребят, дальше. Я думаю, что это интересное. Возможно, сегодня еще с, вам, с вами найдем и все вам покажу. Все так же я хожу по этому бугорку. Сигналы попадаются. Вот очередной. И снова есть монитосик. Давайте посмотрим. Я так вроде как по размеру похоже на... 15 копеек ранних советов. Наверное, так и есть. Наверное, сейчас немножко тирану. Эти монеты не очень жалко. Да, вроде как проглядывается герб. Да, 15 копеек. Вот, к сожалению, нечитаемый. Затертая монетка. Но тем не менее, приятно. Ямки, как всегда, мы закапываем находку ложим в хабарницу и ходим дальше. А вас, друзья, прошу поставить лайк, подписаться, поделиться этим видео. Для вас снимаю. Очень приятно, когда пишите комментарии. Все читаю, на все отвечаю. Ходим дальше. Потихоньку я двигаю в сторону машины. Начал накрапывать дождь. Ну, осень. Куда деваться? Ну, благо почва песчаная, хоть грязи нет. А включился, блин, был такой глубоченный сигнал, выкопал вот такую какую-то штуку. Я не знаю, что это такое, возможно, сельхозтехники что-то. Может, вы знаете, подскажете в комментариях. Ну, такая штука, металл я не беру, оставлю тут, зарою. И потихоньку будем двигаться с вами дальше. Нам идти вот туда. Будут хорошие сигналы, обязательно включусь, обязательно вам покажу. Есть довольно-таки неплохой сигнал. Дождь таки продолжает идти. Но решил все-таки копнуть его с вами онлайн. Вот слушайте. И ВДИ такое 47. Ну для скор высокая. Тут шкала до 60. По-моему, поэтому это ну, довольно-таки хорошо. Звенит. Где-то выкопали, и да, и не поменялся. Давайте возьмем, возьмем пин, поищем пином. Дет, ох ты! Есть, друзья, есть монитосик. Смотрите, есть монитосик. По-моему, даже белончик. Да, друзья, 20 копеек ранние советы 1929 год вот вам и дождь к серебру класс я уже доволен на этом копе уже два билона двигаем потихоньку к машине находки будут буду обязательно вам буду все показывать ну что ребят дождь идет а мы копаем но не сахарные не растаем Ходили мы с вами с той стороны, перешел я там через ров и потихоньку двигаю в сторону машины. Был довольно-таки неплохой сигнал и он лежит монета. Давайте посмотрим. По размеру похоже на двушку Николаевскую, но какая-то она залюбленная при жизни. В каких-то окислах непонятных. Вот такая находка сохрана нет но тем не менее да 2 копейки он видно две копейки год 1890 а какой даже и не скажу но есть находка можно ставить лайк а мы потихоньку идем к авто на сегодня наверное, будут заканчивать уже вечер и так мы целый день с вами провели на копе но если что-то еще попадется, обязательно вам покажу. Иду потихоньку к машине. Был очередной сигнал, но ничего интересного. Когда-то мы с вами находили значок с котом, а тут нашли такую закрутку, называется Чебурашка. Вы когда-нибудь находили Чебурашку на копе? Какая-то запчасть сельхозтехники. Но тем не менее, я думаю, включу вам покажу. Ну такая находка, а мы потихоньку идем дальше. Ну что, ребят, закончился на сегодня наш коп. Начинали мы при очень классной погоде, солнышко, ветра не было, потом поднялся ветерок, пошел дождь, под промок я так уже основательно. Находки разложил, находок, находок сегодня было много, поэтому, скорее всего, это видео поделю на две части. Как и обещал, вот смотрите, такое количество но это даже и не все. Медные осколки. Звенят они очень классно. Но, увы, их тут несметное количество. Все пояски от мин. Вот наши находки. Перепашка таки творит чудеса. Дед открыл портал. портал извините, заговариваюсь. Два белона Один билон по нынешним временам это жир. У нас два. Два крестика. Царская медь. Очень меня порадовало. Вот это вот, не знаю, полушка. Не полушка, елизаветинская. Хорошая монетка. Конечно, сохран не очень, но монета старая, она есть, и это радует. Вот какой-то осколочек. Но это вроде как на мину не похож. Может что-то по-старине, не знаю. Патина правильная. Вот какая-то интересная штучка тоже. Не знаю, что это. Ну, в общем, находок было много. Провели мы с вами на копе целый день. Что может быть лучше? Я уверен, мы с вами еще не один раз встретимся. Где-то либо в лесу, либо в поле. В любом случае будем копать, буду для вас снимать. А вот же пригоды будут тревать. До побачення, друзья.